артерий дорожных. И, как ранее я говорил, была проделана большая работа, чтобы отстоять интересы жителей города Мелитополя в части нагрузки на наши коммунальные дороги перед областным советом. Мы эту работу провели. Впервые за всю историю независимости Украины городу Мелитополю была выделена субвенция в размере 47 миллионов гривен на реконструкцию этого участка дороги. Что будет сделано за эти средства, какие сроки проведется реконструкция, мы сейчас постараемся вам рассказать. Первое, самое главное, как вы видите, будет полностью заменено асфальтное покрытие на участке улицы Ломоносова от перекрестка 30 лет Победы до кинотеатра Украины. Также будет установлен новый бордюрный камень. Также мы сделаем разгоночные дополнительные полосы, чтобы снять напряжение на светофорных объектах в части пробок, чтобы жители города Мелитополя могли под зеленую стрелку свободно, не стоя на перекрестках, там следовать по своему маршруту. Будет у нас произведен и перенос светофорных объектов, эта работа необходима при расширении проезжей части. Также где-то будут снесены наши тополя. Но я думаю, что мелитопольцы отнесутся к этой мере как вынужденно, с пониманием. И в итоге за 2 месяца мы получим обновленный проспект по такому же принципу, как была реконструкция 30 лет Победы, 50 лет Победы. То есть останется 4-полоска или сколько полос добавляется? По одной полосе добавляется, не на всех перекрестках, на самых интенсивных, соответственно, у нас появляется дополнительная плюс 1 полоса, то есть 3. Мы стоим с вами на также сложном перекрестке. Здесь, если помните и наблюдали, регулярно проходит разрушение поверхностного слоя из-за движения многогабаритных тяжелых грузовиков. Я думаю, что решением по расширению, созданием 3-й полосы мы снивелируем и снимем эту проблему на данном участке. Соответственно, в районе перекрестка улицы Гризодубовой и улицы Ломоносова будут сделаны 2 дополнительных полосы для того, чтобы горожане могли ехать в сторону микрорайона, как я уже говорил, без пробок, и в сторону вокзала, гости нашего города могли поворачивать также под зеленую стрелку. Некоторые читатели задают вопрос, почему нельзя было подождать, пока закончится туристический сезон, потому что наплыв очень большой транспорта, и потом после этого начать интенсивные работы. С чем связано, что мы сейчас именно начали работу? Хочу отметить, что на сегодняшний день город Мелитополь превращается в такую полноценную большую стройку. 27 крупных инфраструктурных объектов запущено на территории города Мелитополя, которые получили внешнее финансирование. И сегодня крайне важно не упускать любой день с благоприятной погодой и выполнять ремонтные работы на всех 27 проектах. Если мы затянем, мы можем зайти, а прогнозы как раз неутешительные в данном случае по поводу осени, зайти в сезон дождей, и данный проект может быть вообще стать под угрозой. Мы помним, как выполнялись работы на улице Ломоносова в 2009-2008 году, когда поверхностный слой сняли и не успели осенью выполнить ремонтные работы. К чему это привело? Горожане, те, которые столкнулись с этой проблемой, прекрасно знают. Размыло вплоть до щебенки. Поэтому тут очень важно не рисковать. Тем более уже август месяц, и сезон туристический закончится фактически 23, 24, 27 августа. Это несколько недель. Поэтому мы умышленно работаем на упреждение, чтобы не затянуть сроки. Скажите, пожалуйста, а на круге, где большая проблема и наплывы образовались асфальтовые, там тоже все будет отремонтировано? Там будет проведен ремонт, но не в рамках этой реконструкции, чуть позже уже. Действительно, мы подождем, когда закончится туристический сезон именно на том участке. Там небольшой объем работы. И самое главное, спадет температура для того, чтобы мы могли, для того, чтобы вновь уложенный асфальт больше просуществовал, больше проработал. Ну, а большие грузы все равно будут идти разбивать дорогу. Что вот в этом направлении делается для того, чтобы отремонтированная уже дорога прослужила как можно дольше? И вообще, какой срок, какую гарантию дает производитель этой дороги, скажем так? Производитель сейчас свою гарантию даст, а я скажу, что проблема в данном случае с машинами, которые идут с перегрузом по территории города Мелитополя, она существовала давно. Мы с ней боремся
боремся разными способами. Вы видели, что появляется периодически. Мы создали площадку под весовой комплекс. Мы привлекаем работников национальной патрульной полиции. Мы пытаемся создать свой орган, который бы контролировал, почему в моей предвыборной программе стоит пункт создания муниципальной милиции. Решение окончательно данного вопроса – это решение о строительстве объездной дороги. Поэтому, по всей видимости, в ближайшее время будем изучать емкость, стратегию государственного бюджета, да, возможное направление реконструкции дорог по территории Украины. Будем привлекать внимание, чтобы вокруг территории Мелитополя все-таки была построена и создана объездная дорога. Этот вопрос непростой, достаточно сложный. Но только таким решением мы можем снять напряжение с наших коммунальных дорог. Примерная цифра есть объездной дороги? Цифры это сотни миллионов, 200-300, в зависимости, да. Это разговор пока сырой, о нем рано говорить. Но в объездной дороге тоже есть минусы. Может так случиться, что Мелитополь на краю останется и будут все объезжать, и не будут заезжать тогда туристы в Мелитополь и оставлять деньги. Мы не переживаем за это, потому что уже достаточно долго мы идем в направлении поднятия значимости Мелитополя как туристического города. Я думаю, что и благоустройство, которое сделано в центре, тот же преобразованный парк, эти вещи будут привлекать туристов, которые будут проезжать через Мелитополь. Наша задача отсечь в первую очередь большой поток грузового транспорта, вывести за черту города Мелитополя. А туристы, я думаю, будут с любовью посещать Мелитополь. Ну, то есть я правильно понимаю, что вы будете, будучи как в качестве уже народного депутата, отстаивать вопрос строительства объездной дороги? Этот вопрос стоит на повестке дня для жителей города Мелитополя несколько десятилетий. И было бы, конечно, очень бы неплохо реализовать этот проект. Но я подчеркиваю, сегодня, когда наша страна находится в состоянии войны, есть экономический кризис определенный, присутствует и политический кризис, сложно будет реализовать этот масштабный проект. Но попытки надо делать, надо с чего-то начинать. И есть незаконченные этапы работы, как часть объездной трассы Ростов-Одесса, которая в районе поста ГАИ в сторону Крыма, да, на выезде из Мелитополя, там порядка 5-6 километров, да, уже была выкуплена земля, уже были проведены земляные работы. Этот участок трассы можно соединить с Каховским шоссе, тем самым исключить поток транспорта через улицу Ливаневского, через круг, там где стоит у нас крест. То есть такого плана этапами можно потихонечку снимать это напряжение. Какой срок? 5 лет, говорят.